подписчики и гости канала. Скорее всего, будут на это видео заходить гости канала, вот, которым будет интересно, что же делать со своим храпом. Вот. Я лично храплю, я очень сильно храплю. Моя жена даже мучает с этим, она меня выгнала в другую комнату нафиг. Вот. И храпеть я стал еще сильнее благодаря уроду доктору, который, сука, изуродовал мою глотку там, блин, внутри. Ну и на своем примере я хочу предупредить всех остальных, что лучше не ходите к таким докторам. Сейчас вам расскажу все подробно. Вы сами поймете, что это за доктора такие. Короче, вырезают небный язычок. Там, который у вас болтается, когда вы разговариваете, у вас болтается небный язычок. Вот. Они тупо просто говорят, что эта операция поможет от храпа. Они вам без крови, без нифига там вырезают какой-то фигней, нагревали меня там вот, режут, ну, за счет нагрева, вот так она режет. И сразу же кровь сворачивается за счет этого нагрева. И он просто тупо вырезал мне язычок. И там остались две такие шторки, как бы. Вот. А шторки он эти не может срезать, потому что на этих шторках находятся уже какие-то там дырки. Я пробовал уже, вижу эти шторки, вижу эти дырки. Когда носом вдыхаю, вот, то там открываются, получается, какие-то дырочки, я не пойму. Я думаю, что он их не может срезать, что эти шторки как раз таки нужны будут. Вот, и получается, у меня эти шторки сейчас вибрируют, ну, во время дыхания у меня нос быстрее, ну, когда я ложусь спать, засыпаю, нос закладывает и открывается рот. И эти шторки конкретно вибрируют. Вот. А я прихожу к доктору, короче, ну, который вот этой операцией делает. Ну, там, блин. Честно, не помню, как доктор называется. Этот урод, блин. Вот. Так. Я, короче, в интернет вбивал там операция без крови операция, вырезал там это, ну, от храпа, там что-то такое набивал. Честно, я не помню, это было уже, получается, года полтора назад. Вот. И, получается, пришел к доктору в платную клинику, заплатил за прием что-то 800 рублей, по-моему. Он меня так поглядел, я ему рот открыл, он поглядел мне такой: ага, все понятно, на операцию готова. Я говорю: ну, конечно, я готов, что я сюда пришел-то? Для этого и пришел, я, в принципе, прочитал про эту операцию. Вот. Что-то там убирание мягкого неба. По МКАДу еду, приходится смотреть по зеркалам везде и всюду. И, короче, ну что, он мне вырезал это все дело. Я, во-первых, 2 недели не мог ничего жрать, вообще нереально больно. Вы не можете есть, не можете даже слюни свои глотать. Просто это нереально. Вы не спите где-то неделю после этой операции. Я вам просто сразу предупреждаю, что это не все так просто, как вам кажется, что вам что-то вырежут. Вы, во-первых, промучаетесь очень много. А во-вторых, что вы так и будете храпеть. Может быть, кому-то помогает. Не знаю. Но потом, когда я сходил к профессионалу, заплатил денег за консультацию. А он сказал, что, говорит, ну, что доктор вот этот реально шарлатан. Вот. Я говорю, ну,
говорит, прежде чем вообще делать операции, говорит, он должен сначала сделать снимки. Из-за этого ли язычка вообще там, ну, что вы храпите. Или, ну, сделать снимки к этому, к зубному сходить, он вам прикус смотрит, правильно он, неправильный, блин. Вот. К сомнологу надо идти. Короче, дофига надо процедур сначала пройти и провериться, что вам надо делать. Или нос, может, вам пластику делать, может, у вас носовая там перегородка искривлена, вот внутри носа вот перегородка вот эта не так растет, и все. Из-за этого тоже можете храпеть. Так что, если вы идете к такому доктору, дебилу, который вам не назначает никакие там анализы или снимки и все остальное, посылаете его на хрен. Ну, сделано, ну, скажем так, нормально. Нахрен его посылайте. Потому что он вам просто вырежет, срубится у вас 800 рублей прием. Сейчас, может быть, уже 1000, потому что я 2 года назад это делал. 1000 прием. И не знаю, сколько сейчас стоит эта операция, потому что я на тот момент платил 9000. Вот. Я всегда, не знаю, думал, доктора все-таки что-то понимают, что-то могут делать. Оказывается, нифига они могут тоже обманывать людей. Короче, не буду ругаться матом. Вот. И то, что у них клятва Гиппократа, все это хренотень. Нифига они там. Ну, не все, может быть, какие-то врачи бдят эту клятву. А мне кажется, основная масса только бабок срубить, вырезать ненужную вещь. Они знают, что вырежут человека от этого ни хорошо, ни плохо, а будет он дальше храпеть или не будет, ему вообще насрать, честно. Вот поэтому, кто собрался делать операцию, эту не делайте. Не надо. Пожалейте себя, своих близких. Они просто будут эти 2 недели, пока у вас это заживает, будут вместе с вами, наверное, мучиться. Ой. От того, как вы даже кашу просто не сможете из трубки пить жидкую. Вы просто воду даже глотать будете. Просто вам до такой степени будет адски больно это. Вот. Я себе, кстати, чтобы заглушать эту боль, покупал брызгаешь такая как его замораживает глотку, но потом такое ощущение там было в глотке после этого, как будто там какая-то фигня вот в глотке там торчит, я не знаю, кого-то народное какой-то фигня, и ты хочешь ее постоянно в течение там 20-30 минут, что она тебе помогает, замораживает, ты хочешь ее проглотить, она не глотается. То бишь у вас проходит боль и появляется ощущение, что у вас что-то в глотке, и вы это постоянно пытаетесь глотать. А это глотаться не будет, ребята. И операция, скорее всего, это вам тоже ни хрена не поможет. Вы просто роду отнесете деньги, и все. Лучше идите к сомнологу. Вот, он вам подскажет, что вам делать дальше. Это ухо, горло, нос вам ни хрена ничего не подскажет хорошего. Ой. Ладно, ребят, кому было интересно видео это, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Кому не интересно, и если кажется вам, что я чего-то сказал не так, вот, а я сказал все так, как есть, потому что я сделал эту операцию. И если кто-то не верит, что я ее сделал, то я вам скину фотографию своей глотки. Я, в принципе, могу открыть и показать вам, что у меня
нет этого язычка. Я не знаю, конечно, будете говорить, что у меня его не было. Нет, он у меня был. Так что так. Ладно, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всех уважаю. Удачи.